чтобы люди не разрывали свои руки. Есть! Шестой. Есть! Седьмой. Восьмой круг. И чувствуется это энергетика бешеная. Чувствуется или нет энергетика? Девочка, да? Нет, девочка с девочкой может, а мальчик с мальчиком нет. Движение. Финальная считалочка. Первый круг. Второй. Ходуны. Народные ходуны-диджеи. Главное, что не ходаки. Не-не-не. Ходаков не было.